Здравствуйте, меня зовут Инна Ивановна Яловинская, я врач оториноларинголог Риан Клиник, и сегодня мы с вами поговорим о храпе и как с ним бороться. Пациенты спрашивают, храп – это норма или патология? В некоторых ситуациях храп – это норма. Когда возникает храп у пациентов после употребления спиртных напитков, оно связано с расслаблением мягкого неба, и этот храп ситуационный, он повторяется не чаще, чем раз в неделю и не вызывает признаков сонного апноэ, это норма. Во всех остальных случаях, когда храп пациента беспокоит каждую ночь или больше 3 раз в неделю, сопровождается остановками дыхания, сонной апноэ, это патология. Это может сигнализировать прежде всего о патологии полости носа. Таких пациентов обязательно мы направляем на осмотр к врачу-оторингологу, чтобы исключить искривление носовой перегородки и гипертрофию носовых раковин. У детей это гипертрофия аденоидоминдальная. Второй момент – это избыточная масса тела. У тех людей, у которых есть избыточная масса тела, жировые отложения располагаются не только в области живота, бедер, но они располагаются и в области глотки, что тоже ведет к храпу. Если пациент приходит с такими проблемами, обязательно врач-оторинолог проводит осмотр полости носа с применением эндоскопической диагностики. Мы определяем характер носовой перегородки, искривление, гипертрофию носовых раковин и определяем гипертрофию аденоидоминдальной в носоглотке и проводим ту или иную терапию. Какие могут быть варианты лечения у оторинолога? Если это искривленная перегородка, обязательно проводится операция по ее исправлению, так называемая септопластика. Если увеличение носовых раковин, проводится вазотомия, уменьшение носовых раковин или срезание задних концов. Это оперативное вмешательство. Если это гипертрофия аденоидной миндалин и небных миндалин, проводится хирургическое лечение по поводу этих миндалин. Существует такой оперативный метод лечения, как лазерная коррекция овалопластика. Она применяется у пациентов, когда есть нависание маленького язычка, нависание мягкого неба, и при этой операции делается разрез на мягком небе и подрезается маленький язычок. И после этой операции у пациентов расстояние между глоткой и самой небной дужкой оно увеличивается. И за счет того, когда пациент применяет горизонтальное положение, вот это расстояние, оно увеличено и нет вибрации слизистой. В основном назначается консервативная терапия в виде применения аппаратов, так называемых СИГПАП аппаратов, которые контролируют дыхание во время сна. В следующем видео мы поговорим о зависимости от сосудосуживающих капель.